Всем привет! Меня зовут Сергей Амельяненко. И сегодня мы приготовим вот такой нереально простой, но очень вкусный коктейль. Глядя на все эти ингредиенты, которые видите, ирландский виски, черносмородиновый сироп, квас и лимон, сложно представить, какой окончательный или в конечном результате получится вкус. Но поверьте, если вы попытаетесь смешать их в правильной пропорции, вкус будет похож на окрошку. Коктейль «Окрошка» действительно очень заманчив. Давайте попробуем приготовить, потому что это действительно очень все просто и можно достать это в любом магазине. Мы берем любой большой бокал и засыпаем в него лед. Бокал полный льда. Мы берем сироп черносмородиновый. Оп. Давайте возьмем золотой джиггерочек. И наливаем 20 мл черносмородиного сиропа. Но если вы любите послаще немножко, можно его добавить чуть-чуть побольше. Естественно, какой коктейль без ирландского виски? Ирландский виски мы наливаем 50 мл. Вот так. И вот так буль-буль-буль-буль-буль на лед. Наш секретный родной ингредиент, который известен только у нас, это квас. Шипучечка. Квасик мы доливаем топом прямо сверху. Здесь можно без мерного стакана. Ох ты, как он стрельнул. Вот так. Возьмем ложечку и аккуратно это все помешаем. Но и даже в этом простом коктейле всегда нужен баланс. Сбалансируем мы долькой лимончика. Лимончик просто выжимаем. Еще раз помешали. Берем вот такую красивую рождественскую соломинку. Не знаю, как вам, вкус окрошки прямо четко чувствуется. Ой. Бомбяу. Просто представьте, что у вас дома нету соковыжималки, сквизера, но вам срочно нужен лимонный сок. У нас есть лимон, плод. Вы просто берете на горизонтальную поверхность и с помощью руки начинаете давить. И вот даже сейчас я даже чувствую, что уже у нас сок начинает давиться. То есть вы, самое главное, не сильно давите, а нежно просто катайте. Вот так. И вот теперь смотрите, какой эффект. Мы берем наш уже раздавленный лимон, режем напополам. И смотрите, как хорошо у нас вытекает сочок. Практически весь. А еще больше интересных рецептов для домашнего бара вы можете найти в онлайн-школе BeRo.